Привет, друзья! И вот, наконец, совершилось задуманное ранее. Сейчас здесь, на этом участке, происходит активная трудовая деятельность. Происходит очищение участка от старых ненужных зарослей, лиан, диких деревьев, для того, чтобы освободить вот эту вот площадочку. И о чудо, собралась вот такая вот куча. Скоро нужно будет ее поджечь. Ну а пока я продолжаю убирать остальные ветки, лианы, деревья и весь остальной хлам, который скопился здесь за десятилетия. Честно говоря, мне очень нравится заниматься подобного рода занятиями. Они как бы немножко приземляют тебя для того, чтобы ты спустился с небес на землю и почувствовал силу, мощь земли, которая носит тебя. И все, что здесь происходит, это неотъемлемый процесс жизни, сам творческий процесс жизни. Не как что-то застывшее, а именно в движении, рождающееся каждый момент, творческое проявление. Не обязательно для этого брать кисти и изображать на листке бумаги что-либо для того, чтобы получить тот или иной результат. Вот, картина пишется, картина жизни происходит прямо сейчас, и это есть движение. Живое не может быть застывшим. Поэтому, друзья, двигайтесь, проявляйтесь разнообразными гранями, разными сторонами своего проявления. Фиксируйте все, что вы делаете на камеру, описывайте это. Будьте полезны обществу, и это вам отзовется, жизнь раскрасится самыми яркими красками для вас. Ведь то, что с вами будет происходить, это самые незабываемые мгновения вашей жизни, которые не заставят вас страдать по пустякам, либо по тому или иному бесполезному поводу. Ты просто можешь взять себя в руки и начать что-то делать. И главное запомнить, что все, что живое, априори не может быть застывшим. Ведь все, что живое, оно движется, оно и есть сам процесс происходящего. И совсем не важно, что о тебе могут сказать люди. Важно только то, что ты сам творец своей реальности. Ведь то, что с тобой происходит специально для тебя. Эта куча так могуча специально для тебя. На этой куче меня не прыгает никто покруче специально для тебя. Птицы пролетают специально для тебя. И песню заливают также для тебя. Вот так немножко почистил от веток, от кустов, от ненужного хлама. Вот сколько дров получилось. Нужно сейчас все эти дрова снести вот отсюда, вот эти все вот в ту кучу, для того, чтобы попилить их. Вот такая огромная куча из веток, мусора, лиан получилась. Надо будет ее поджечь. Дровишки-то надо распаливать барбекю, готовить пищу. Ну вот как-то сюда. С той стороны подъедет прицеп и начнем распускать их на чушки. И да, хочу заметить, друзья, что благодаря вот этим самым дровам я буду греться аж 4 раза. Первый раз я греюсь, когда таскаю дрова. Второй раз буду греться, когда буду их рубить. Третий раз буду греться, когда буду стоять у печи. Но в четвертый раз я согреюсь, когда съем приготовленную на этих дровах
горячую похлебочку, соляночку. Вот так вот, друзья. Подпалил кучу. Пускай горит, горит ясно. Как прекрасно горит огонь. И ветерочек супер. Гори, мой кострик, ясно, чтобы не погасло. Гори, гори, костер, гори, гори. Вот таким вот образом я вокруг него бегаю, колдую, шаманю, поддерживаю горение, тушу, чтобы он не расходился дальше, потому что рядышком вон виднеются персиковые сады, поле сухой травы и напротив, конечно же, гаражи. И очень важно поддерживать этот костер, наблюдать за ним, наблюдать за самим процессом горения. И это очень захватывающе и интересно. И даже когда костер разгорался, пришло такое замечание, что вместе с возгоранием костра происходило возгорание энергий, возникло напряжение, возмущение того, что ветерок дул как раз на населенный пункт, и некоторые с мыслью об этом огне, конечно же, что-то там себе понапридумывали. И даже сбежались, возмущались. Пришлось успокаивать, угоманивать, уверять, что все под контролем. Догорает наша куча, вернее то, что от нее осталось. Куча, ты была могуча. Вот что от тебя осталось. Конечно, шифер хлопал хорошенько. Один шифер, я лопатой прикоснулся к нему, как дал, я не ожидал, честно говоря. Поэтому, друзья, если будете палить костры и в них будет шифер, лучше не прикасайтесь к шиферу каким-либо предметом, там лопатой, граблями, чем вы загребаете костер. Потому что может как хлопнуть, вот как в моем случае. Именно поэтому, друзья, всегда старайтесь соблюдать технику безопасности, не нарушайте правила разжигания костров и не оставляйте ни в коем случае такие кострища без внимания. Всегда при себе нужно иметь грабли и лопату для того, чтобы вовремя предотвратить возгорание. Вот такие вот необычные события произошли со мной за несколько дней, пока эта территория очищалась. Специально для вас это видео было записано для того, чтобы вы просто не скучали. Поэтому, друзья, подписывайтесь на канал Артсимметрия, получайте удовольствие от просмотра видеороликов, ставьте большой палец вверх и оставляйте свои комментарии, идеи, предложения. Ведь это именно то, что мы больше всего вас ценим.